Зогар Хукат. Вот закон Хукат Торы. Бимидвар 19 2. И вот Тора учение, которое установил Моше пред сынами Израилевыми. Дворим 4.44. Слова Торы связаны, возвышены, наполнены сладостью, как написано. Они желание золота. Золото червоного, они слаще меда. Псалом 19.11, 11, занимающий Тору, как будто каждый день стоит на горе Синая, получая Тору, как написано в этот день, стал ты народом. Дворин 8, 9, праведник их соединение с вечной жизнью, то есть с Эсодом Заир Анпин достоится увидеть славу святого высшего царя, как написано, созерцать милость Творца и посещать храм его. Псалом 27.4 4, и обитель их выше всех святых ангелов и их ступни, поскольку это высшего места не достается увидеть ни выше, ни нижнее, как написано, глаза не видели Творца, кроме тебя, Исаия 4.3. Лучше всех тот, кто является в этом мире, не отделяясь от Творца, и сам он не раскрыт, и все слова его сокрыты. Это безгрешный праведник, соблюдающий Торы, исполняющий их, занимающий Торы, денно и ночью такой соединиться и насладиться на ступени выше всех остальных людей, и все они сгорают, глядя на его свадебный полох. Тот, кто желает пробудить высшие деяния посредством действия и речи, и это действие или речь не производится как подобает, то он ничего не пробуждает всех живущих в мире, хотя Дом молитвенном собрании, чтобы пробудить высшие деяния, но немногие умеют пробуждать, а Творец близок ко всем, умеющим призывать Его и пробуждать вещи подобающим образом. Но если люди не умеют призывать Его, Он не близок, на писанном, как написано, близок Творец ко всем, призывающим Его, ко всем, которые воистине призывают Его. Псалом 145, 18. Воистину когда умеют пробудить истинное деяние подобающим образом и так во всем. Те, кто умеет выстроить достойным образом действия и также речь без сомнений, пробуждает Творца, чтобы он простер напрямую к ним высшее деяние, а иначе он не благоволит к ним, но в таком случае ведь все жители мира умеют выстраивать действия и речи, чем же тогда праведники, знающие корень речи и действия, и умеющие направить сердце и желание, важнее других людей, не совсем умеющих это. Дело в том, что те, кто достаточно хорошо знает корень действий, зная только лишь его постро построение, и не более привыкает на себя воздействие в свойстве обратная сторона, дословно за плечами Творца, ибо молитва их не парит в воздухе, называемом управлении, то есть управление по ним лицевой стороны. А у достойны лишь управления обратной стороны за плечами. А те, кто знает и направляет сердце и желание, выводят благословение из места мыслей, то есть хохмы, и они выходят во всех стволах и корнях ступеней прямым путем, как подобает, пока не благословляются высшие и нижние и выше святое имя не благословится благодаря им. Счастлива доля их, ведь Творец близок к ним и доступен для них, и когда они призывают Его, Он готов ответить им. А когда они в беде, Он с ними, Он ценит их в этом мире, в будущем мире. Как написано, «Ибо жаждал Он меня, и я избавлю Его, и укреплю Его, ибо познал Он имя». Мое Псалом 91.14. Нет у Творца радости от всех его строений, подобной радости от души праведника, приближающихся к нему Новый Зар, 111. Счастлива доля праведника в этом мире, в мире будущем, и несмотря на то, что они пребывают в другом месте, в другом высшем мире, заслуга их пребывает в этом мире, во всех поколениях. А когда Израиль совершает возвращение пред дворцом, хотя им и вынесен приговор Творец, призывает праведника, который пристают перед ним наверху и сообщают им, и они отменяют этот приговор. И Творец проявляет к Израилю милосердие, счастливы праведники, о которых написано, и будет водить тебя Творец всегда. Исайя 58, 11.